дубы, русая коса, коса. Жаль, жаль, жалко мне русая коса. Жаль, жаль, жалко мне русая коса. Сладкие медовые, а губочки у ней, сладкие медовые, а губочки у ней. Жаль, жаль, жалко мне губочки у ней. Жаль, жаль, жалко мне губочки у ней. Я губам прилипну, с ними я умру. Я губам прилипну, с ними я умру. Жаль, жаль, жалко мне, с ними я умру. Жаль, жаль, жалко мне, с ними я умру. Пчелочка золотая, ну что же ты жужжишь? Пчелочка золотая, ну что же ты жужжишь? Жаль, жаль, жалко мне, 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 что же ты жужжишь? Здравствуйте, дорогие наши зрители! На улице лето, в огороде спеет урожай, и у нас замечательный повод прогуляться по прекрасному парку вместе с депутатом Государственной Думы Владимиром Владимировичем Бурматовым. Здравствуйте, Владимир Владимирович! Расскажите, как проходит ваше лето? У депутатов лето – это традиционно горячая пора. Во-первых, потому что на улице жарко, а у нас сейчас большое количество встреч во дворах, сходов граждан. Мы проводим собрания на свежем воздухе. Почему? Потому что пандемия. Да. Снова, значит, в помещениях собираться нельзя, а проблем-то у людей меньше не стало. И то, что волнует наших граждан, жителей нашего избирательного округа, моих избирателей, мы обсуждаем на улице, на социальной дистанции, как с вами сейчас. А во-вторых, жаркая пора, потому что огромный объем работ мы себе запланировали на это лето. У нас этим летом при нашей финансовой поддержке появятся новые парки, новые скверы. У нас пройдет реконструкция дворов, причем это десятки дворов будут реконструированы на территории нашего избирательного округа. У нас идет массовый ремонт школ, детских садов, замена старых окон на новые пластиковые современные стеклопакеты. У нас идет ремонт кровель, пищеблоков, проводки и так далее. У нас большой очень ремонт дорог сейчас проходит, причем как и больших дорог в городе Челябинске, так и сельских дорог, межпоселковых, внутриквартальных проездов, просто маленьких там тропиночек, по которым люди ходят, асфальтирование, там, где его никогда зачастую и не было, причем это не преувеличение. У нас в Красноармейском районе мы сейчас делаем дорогу между поселениями, там, где она, в принципе, всегда отсутствовала, она там очень нужна. То есть мы отрабатываем наказы наших граждан, которые они мне как депутату дали, причем они их дали вот только что называется. Потому что все те наказы, которые мы получили в 2016 году, когда я шел на свои предыдущие выборы, мы отработали, отчитались, я встретился в трудовых коллективах, встретился во дворах, отчитался в выполнении этих наказов. Теперь мы собираем новые. Но у нас ведь как принято обычно, депутаты, кандидаты выходят и говорят: вот если вы меня поддержите, если вы за меня проголосуете, мы будем делать то-то и то-то, то, что вы нам поручили. Я считаю, это неправильный подход.
Потому что наказы – это разговор не про выборы, это про текущую деятельность вообще-то. И поэтому мы этот вот формат для себя изменили, и мы сказали, мы выполним значительную часть наказов, очень большую часть наказов, до выборов, до сентября. Поэтому этим летом мы завершим реконструкцию сразу нескольких парков. Мы построим несколько новых скверов. Мы отремонтируем десятки дворов и так далее. Для того, чтобы люди увидели, что то, что они поручали вот буквально вчера, уже сегодня-завтра они смогут подойти, потрогать руками, что эта лавочка действительно здесь стоит, здесь появился детский городок, здесь появился спортивный комплекс, там футбольная площадка, здесь заасфальтировали дорогу и так далее. Потому что мы к этому относимся не как к предвыборному проекту, а мы просто работаем. Огней так много золотых на улицах Саратова, парней так много холостых, а я люблю Бурматова. Парней так много холостых, а я люблю Бурматова. Ох, рано он завел семью, печальная история. Я от себя любовь таю, а от него тем более. Я от себя любовь таю, а от него тем более. Его я видеть не должна, боюсь ему понравиться. С любовью справлюсь я одна, а вместе нам не справиться. С любовью справлюсь я одна, а вместе нам не справиться. Я от него бежать хочу, лишь только он покажется. А вдруг все то, о чем молчу, само собою скажется. А вдруг все то, о чем молчу, само собою скажется. Огней так много золотых на улицах Челябинска, парней так много холостых, а я люблю Бурматова. Парней так много холостых, а я люблю Бурматова. Как вообще сейчас, это же ведь очень сложно делать, потому что опять новая вспышка ковида, опять новые заболевшие, и ваша работа, она же ведь в принципе связана с тем, что вы общаетесь с людьми, это всегда взаимодействие напрямую. Как сейчас этот вопрос? Ну, я для себя принял решение, я давным-давно уже поставил прививки, значит, для того, чтобы защититься, потому что действительно я встречаюсь там с сотнями человек ежедневно. Ко мне на прием постоянно приходит очень большое количество людей. Ну а чтобы защитить наших граждан, наших избирателей, мы перед каждой встречей раздаем маски. Ну и встречаемся вот так вот, как-то с соблюдением социальной дистанции, на улице стараемся это проводить. Просто чтобы людей не посадить, потому что я понимаю, что я защищен, но
поскольку у нас прививки дело добровольное, и это правильно, что это дело добровольное, кто-то для себя принял решение не прививаться, их-то подставлять нельзя, поэтому масочки раздали, пообщались, там, еще раз говорю, все из помещений, все вынесли, и даже приемы граждан мы сейчас проводим по видеоконференц-связи, значит, слава богу, технологии позволяют это сделать дистанционно. Эффективность от этого не падает, наоборот, нам удается пообщаться с большим количеством людей, и им не приходится приезжать из территорий. А защитить людей таким образом мы можем. И вот я знаю, что и в волонтерских отрядах такая же история. То есть обязательные маски, все атрибуты новой современной жизни. С волонтерскими отрядами это отдельная история, потому что их инструктируют сотрудники Роспотребнадзора обязательно. Они проходят инструктаж, то есть их учат, как защитить себя, как защитить людей, с которыми общаются. Волонтеры наши сегодня это 300 человек. Это большая команда. Волонтерский отряд это, да, это очень большая команда, это целая армия волонтеров. И на них нагрузка, конечно, очень серьезная, потому что сегодня у нас вот помощь наших волонтерских отрядов получает 8 тысяч семей, ну, на территории нашего избирательного округа. В пандемию, сейчас вот очередная волна этого коронавируса, это, конечно, особенно важно, потому что людям нужна защита, нужна забота, нужна реальная помощь. Наши волонтеры привозят им бесплатные продуктовые наборы, медикаменты, лекарства, помогают развозить врачей, потому что у больниц сейчас транспорта не хватает, все на разрыв работают. Помогают просто в быту, кому там огород вспахать, кому дрова привезти. Ну, такие вот бытовые вещи. вопросы. Но люди зачастую с этим самостоятельно не могут справиться. Почему? Потому что, ну, ковид прошелся вот как цунами. Кто-то работы лишился, где-то человек умер, и семья там без кормильца осталась. Там старики остаются одинокими, и, ну, из родственников У многих просто страх. некому помочь. Конечно, и люди живут в страхе. Почему? Потому что, ну, вот они впервые в жизни остались один на один с вот этой вот стихией, понимаете, с этой вот пандемией, с этим вирусом и прочее. И мы считаем, что мы должны быть рядом. В этой ситуации волонтеры приходят. Я вот сегодня, прежде чем приехать сюда, сам с этими сумками, с пакетами развозил продуктовые наборы. Ну, что это за семьи? Значит, это семьи, как правило, многодетные. Многодетные, да. Папа или умер, там, вот, ковид унес, Или к работу сожалению. потерял. Или потерял работу зачастую, потому что многие предприятия позакрывались. Мама сидит с детишками, ну вот им куда там? У них вот есть там пособия вот эти вот социальные, которые они получают. И наша помощь, вот, которая им приходит. Поэтому у нас много семей сегодня уже, кто на регулярной основе получает помощь наших волонтерских отрядов. Те же самые продуктовые наборы, бесплатные лекарства и так далее. И мы эту помощь постоянно наращиваем, потому что мы вот когда начали 1,5 года назад уже, но мы думали, это нам на месяц, на 2, на 3, пока вот эта вот самая большая волна. А сейчас-то мы видим, смотрите, появился новый штамм, этот индийский какой-то там злой, там, значит, агрессивный такой вирус. Мы видим, что опять начали, значит, закрываться предприятия, опять люди попадают в больницу и так далее. Но это значит, мы должны быть рядом, мы должны приходить на помощь первыми и подставлять где-то плечо. Поэтому мы четко сказали, что мы помогать будем до тех пор, пока это все не закончится. Мы вот не планируем сворачивать помощь волонтерских отрядов ни до выборов, ни после выборов. Это к выборам вообще никакого отношения не имеет. Я вас поддерживаю. На скамеечке с подружкой мы сидели вдвоем. Чей-то голос вдали раздавался. Это он, это миленький мой. На походочке я милого узнала. Это он, это миленький
как роза цвела, называл меня верною женою. А когда он говорил, так я ж как роза цвела, называл меня верною женою. А потом он изменил этот миленькой мой и заставил лить горькие слезы. А потом он изменил этот миленькой мой и заставил лить горькие слезы. На скамеечке с подружкой мы сидели вдвоем, чей-то голос вдали раздавался. Это миленький мой, по походочке я милого узнала. Это он, это миленький мой. По походочке я милого узнала. Владимир Владимирович, а вот летом какие самые большие проблемы у граждан? Ну, у нас традиционно весна, лето, осень – это пора, когда тематика ЖКХ выходит на первый план. Почему? Потому что, ну, во-первых, все проблемы вылезают, как растает снег весной, так пошло-поехало. Значит, крыши текут, подвалы текут, в них там стоит воды столько, что в некоторые просто я даже спуститься не могу, потому что там уже ступеньки затопило, и вода уже там под потолок там фактически. Но то же самое у верхних этажей. Все прохудилось, значит, фасады мокнут, швы мокнут, ну, люди практически тонут, вот что называется. Поэтому вот эти истории, связанные с ЖКХ, они сегодня доминируют среди тех обращений, которые к нам поступают в приемные. Ну, чтобы было понимание. Значит, 21 тысяча обращений граждан нами отработано за вот этот вот период исполнения депутатских полномочий. То есть это люди либо пришли к нам сами, либо через электронную приемную, либо в депутатские центры написали обращение, оно ко мне пришло, обработали 21 тысячу обращений. Это вот люди, которым, ну, реально помогли. То есть они пришли там с проблемой, их проблема решилась. И для меня что является ценным? То, что у нас каждый прием начинается с того, что люди приходят, которые были до этого, там, я их уже знаю, там, значит, приходят рассказать о том, что вот их проблема решилась, там, поблагодарить, кто там, не знаю, банку огурцов принесет, кто там книжку там подпишет, там, вот, открытку, значит, стихи там какие-нибудь сочинит и так далее. Это, конечно, очень приятно, потому что это доверие, это самое дорогое, что у нас есть, потому что все наши вопросы начинаются со слов. Мы уже ко всем обращались, никто к нам не помог, вот мы пришли к вам, помогите, пожалуйста. И, ну, мы понимаем, что если мы здесь там, ну, что называется, сплохуем или откажем, или там сделаем шаг назад, ну, человеку куда уже идти? Вот он все пороги уже обил, во все двери постучался, нигде не открыли, он пришел к нам. Поэтому вот тематика ЖКХ это номер один сегодня. Опять вот вылезла тематика нехватки лекарств сейчас. Потому что у нас часть лекарств людям, у которых тяжелые заболевания, либо у них, либо у членов семей, у детей, там, эти лекарства должны даваться бесплатно.
это лекарство, у кого прям заболевание, там одну таблетку пропустил, и все, у человека может не стать. А лекарства, чтобы вы понимали, там задерживают на 2-3 месяца иногда. Говорят, на складе нет или вовремя не пришло. А если покупать его за деньги, это всю пенсию отдашь за одну вот там маленькую Так может и не упаковочку. хватить. Там такие цены, что это просто вот, ужас. И люди не могут себе позволить. И тут тоже приходится реагировать очень быстро. Почему? Потому что на кону жизнь человека. Он там одну ампулу, одну таблетку, один укол пропустил, его уже, к сожалению, не стало. Это с одной стороны. А с другой стороны, очень часто же бывает как, там придет, допустим, бабушка, вот была у меня на приеме. Бабушка, значит, лекарство там Продакса называется, но она же не за себя просит, она просит за мужа, который после инсульта лежит разбитый, и вот она уже сама еле ходит, но борется за него, и надо ей там спасибо сказать, что она вот, как бы руки не опустила. Естественно, мы помогли там с этим лекарством, там всех воспитали, теперь она его получает бесперебойно. Или когда за детей приходят просить, приходит мама и говорит, у меня там сын там с ДЦП, например, нужно лекарство очень дорогое, тоже задерживают, а у них же сразу начинается откат назад, и все, что было достигнуто, реабилитацией, там, занятиями и прочим, они все эти завоевания очень драгоценные для себя, они их сразу же теряют. Тоже помогли, обеспечили их этим лекарством. Вот таких вот обращений стало достаточно много. Много сейчас обращений, которые связаны с увольнениями, с нарушениями трудового законодательства. Вот выясняется, сейчас тут вот ко мне пришли, охранное предприятие, оказывается, год уже не платит собственник зарплату своим сотрудникам. А те боялись голос поднять, что называется. Почему? Потому что боялись просто там физической расправы. То есть там вообще такая ситуация полукриминальная. Сейчас вот занимаемся и вот этой вот историей. И я вспоминаю, у нас прошлые годы счет шел на миллионы рублей, выплаченные задолженности по зарплатам работодателями своим сотрудникам. После наших запросов. Представляете, люди получили деньги, они там годами не могли добиться этой выплаты, им там сейчас выплатили эти средства. Это вот такой топ, наверное, проблем, с которыми люди сейчас обращаются к нам в приемные. Огромное количество обращений приходит, и постоянно очередь у меня, хотя я каждую неделю вот прием граждан веду, кто работает в приемной, говорит, что ни у кого больше из депутатов такого количества обращений нет. Я уж не знаю, так это или не так. Дело, с моей точки зрения, не в количестве, а в том, сколько процентов мы можем решить проблем. Мы стараемся, конечно, чтобы эта цифра к 100% стремилась. Так тут же все просто, понимаете, люди идут туда, где они понимают, что они могут получить помощь. Они туда, где они эту помощь не получат, они туда уже второй раз не пойдут. И если кто-то из их знакомых обратился, не помогли, об этом тут же все сразу рассказали, никто туда больше не пойдет. Поэтому естественно, что здесь больше народу, потому что один раз помогли, сразу пойдемте все туда. У нас на концертах такое часто бывает, когда приезжают люди с других районов, знают, что у входа всегда встретят депутаты, пусть другого района, говорят, и что? Они все равно помогут, и тут же начинаются звонки в другие районы, давайте, вот у нас тут приехали люди, и этот вопрос решается. То есть даже понимая, что хоть таким способом, но они могут добиться правды. Это реальность. Народная молва, сарафанное радио, да, это никто не отменял. Но у нас есть такое, прием недавно был. Приехал человек из Кургана, вообще из другого региона, проделал большой путь. Потому что я же его не выгоню, но вот он приехал ко мне, обратился и, попросил там помощи. Из других округов приезжают там, с других территорий нашей области. Но мне что, им сказать, что вы ко мне не относитесь, и я тоже буду одним из тех бесчисленных там, кто им отказал, да у меня язык не повернется так сделать. Поэтому мы, конечно, включаемся, стараемся помочь каждому. Ой, сад во дворе, ой, сад во дворе, ой, сад во дворе расстилается. Народ у ворот, народ у ворот, народ у ворот собирается. Пойду, молода,
во-первых, мы очень рады, что Владимир Владимирович Бурматов, побывав у нас в конце года 2020-го и вручив нам Это сертификат вообще... на пошив костюмов, на приобретение новых костюмов, мы очень ему благодарны за то, что он посоветовал вам, Полина, обратить внимание на наш коллектив и пригласить к себе в гости. Да, Мы это были с в его легкой восторге. Да, спасибо ему большое, что он нас не забыл. Он тут у нас все знает, Вот все такой он вообще, вот мы благодарны вам и Владимиру Владимировичу, это умница, он вот не стесняется никого, всех приучает, со всеми разговаривает, у него нет такого вот, ну, не свысока смотрит. Да. Вот как простой, обыкновенный. Я вот, например, Хотя большой государственный человек. Да. А вот ведет-то себя как хорошо, молодец, ведь умница. Помогает. К другому вот он еще ничего, а к нему уже не подойдешь. А здесь, пожалуйста, мы говорим, да как? Как? Я говорю, так вот так вот. Нужна Подошла, помощь. поговорила и, пожалуйста, говорю. Ну, конечно, может быть, мы ему понравились, может быть, и нет. Не может быть, если точно нас сюда понравились. пригласили. Да. Конечно. Знаете, Бурматову можно верить, доверять. Если бы Да. были все депутаты такие, это было бы здорово. Тогда у нас бы Государственная Дума работала так, как надо. Вот. Я считаю, что за него нужно голосовать, и чтобы он был всегда оставался Да, в Государственной да. Думе, и чтобы он помогал нам. Но во всяком случае, Уфалею Да. он очень хорошо помогает. Ну, не только Да, Уфалею, у да. нас Кыштым Ну, снимался, да. то же самое А говорят. нам кажется, что нам А нам-то да. В общем, у вас такая команда. Да. Ну, вот такая команда, и мы все решили, что будут выбора, и мы обязательно будем голосовать за Владимира Владимировича. Да, будем. Это наш родной, теперь наш родной человек. Человек, да. Мы только за него, потому что человек слово. Если он сказал, значит он сделал. Вот таких бы побольше начальников. Казаки гуляли, как на горке казаки гуляли. Стояла, думала, казаченька молода. Стояла, думала, казаченька молода. Казаченька молода. Ой, сад, виноград, зеленая роща. А кто же виноват, жена или теща? Теща виноватая. Один казак нет, не гуляет. Один казак нет, не гуляет. Стояла, думала, казаченька молода. Стояла, думала, казаченька молода. Казаченька молода. Ой, сад, виноград, зеленая роща. А кто же виноват, жена или теща? Теща виноватая. Он себе невесту выбирает. Он себе невесту выбирает. Стояла, думала, казаченька молода. Стояла, думала, казаченька молода. Казаченька молода. Ой, сад, виноград, зеленая роща. А кто же виноват, жена или теща? Теща виноватая. Из деревни русская крестьянка. Из деревни русская крестьянка. Стояла, думала, казаченька молода. Стояла, думала, казаченька молода. Казаченька молода. Стояла, думала, казаченька молода. Стояла, думала, казаченька молода. Казаченька молода. Ой, сад, виноград, зеленая роща. А кто же виноват, жена или теща? Теща виноватая. Теща виноватая. Ой, сад, виноград, зеленая роща. А кто же виноват, жена или теща?
Скажите, а вот вы как проводите свое лето? Где ваш отпуск? У депутатов нет отпусков. Ну Но ладно. это в том случае, если депутат планирует дальше работать и заниматься той деятельностью, которой он занимается. Потому что, ну смотрите, там кто-то может себе позволить уйти в отпуск, но а у нас работа-то в чем заключается? В решении проблем наших граждан. Вот когда проблемы будут исчерпаны, мы тогда можем позволить себе отдохнуть. Пока этого ситуация не наступила. Или когда мы перестанем заниматься вот своей работой и пойдем заниматься чем-то другим, тоже сможем отдохнуть. Я пока не планирую. Поэтому этот отпуск, так называемый, который будет не отпуск, который будет такой рабочий отпуск, я проведу на территории своего избирательного округа с людьми, на встречах во дворах, на сходах граждан, на контроле объектов благоустройства, потому что у нас же как? Мало выбить деньги, мало их там в регион привезти, мало эти дворы вместе с людьми там обозначить или эти там скверы обозначить, которые будут реконструироваться. Надо же обеспечить жесткий контроль за качеством того, как это будет сделано, потому что у нас иногда наблагоустраивают так, что потом без слез на это смотреть просто невозможно, и заставляем по нескольку раз переделывать тех, у кого руки не из того места растут. Поэтому это лето проведу в территориях своего избирательного округа, пообщаюсь с людьми, и мне это доставляет искреннее удовольствие, действительно то, что заряжает меня энергией, это мне на самом деле нравится. Вот. Ну, а дальше будет видно 19 сентября на выборах депутатов Государственной Думы, потому что предварительное голосование мы прошли успешно, набрали хороший результат, самый большой в Челябинской области, люди поддержали. Мы теперь ведем на эти выборы с пониманием того, что мы должны оправдать доверие наших граждан, значит, заручиться их поддержкой, выполнить те наказы, которые нам вот этим летом дали или весной там дали, которые вот мы только-только получили, показать им, что вот мы настроены очень серьезно, что мы здесь всерьез и надолго, что мы готовы бороться за их интересы, и у нас это получается. А дальше скажут избиратели. Владимир Владимирович, я желаю вам успехов, я желаю вам поддержки, любви ваших избирателей и вообще жителей нашей страны. И я желаю вам победы на выборах, а мы пойдем за вас голосовать. Спасибо большое, Полина. Спасибо.